Потому что вот эта штука, она хорошо работает от храпа, плюс оно, с другой стороны, как некая профилактика от всяких нагноений в горле, там вот, особенно какие-нибудь ангины, либо если у кого-то слабые там вот эти все. Часто воспалительные процессы в горле возникают, тоже все это очень хорошо убирает. Далее, следующее — это на челюсть и плюс параллельно на внутренние мышцы, когда берешь вот руки, вот, сцепляешь вот так вот, ну, вот. И вот сюда, ну как сказать, ямка перед подбородком, отводишь вниз и говоришь ну и так 10 раз. После этого тоже на шею, на вот этот кусок и на вот эти боковинки. А для этого что делается? Ты смотришь немного вверх, челюсть выдвигаешь вперед, и язык туда, вверх, к небу. И глотаешь в таком состоянии, хотя бы 3 глотания. Оно как раз напрягает мышцы хорошо. Вот, то есть вытянуть вот этот подбородок, то есть сначала в один бок, потом прямо 3 глотка, потом в другой бок. То есть как раз получится, что вот эти, вот это и вот это активно, вот когда глотаешь, оно напрягается. Ну, единственное, смотрите количество раз по утомляемости, чтобы не перегружать вот это вот. Есть немножко другой вариант вот именно этого конечного сейчас упражнения. То есть, когда ты немножко вперед наклоняешься, можно сидя, стоя, и ну, точно так же вот челюсть тянешь, но немножко тело надо туда вперед выдать. Тоже оно тянется. То есть челюсть туда тянешь, и оно вот это вот все напрягается. Вот. Далее, следующее, это тоже вот внутри. Хорошо, аж шторил. А это если неделю поделать, все, оно сразу восстанавливает мышцы. Далее, следующее, это вот как раз тоже, если проходимость, слабая крови, там нагрузка в голове, то кровь начинает хорошо ходить в этом месте. Далее, следующее, это внутри, плюс на расслабление челюсти. Особенность какая? Произносится звук М, буква М, но специально, чтобы работали резонаторы с вибрацией на зубах, на челюстях. Так, чтобы ты чувствовал, что челюсти вибрируют. Челюсти вместе. И вот не просто говоришь внутри, где вот, а вибрацию выносишь на челюсть. То есть и так вот выдохнул, потом 10 раз. Потом рот открыл и букву А. И вибрация вот здесь, вот внутри, вот в этом месте там.